Вам точно подойдет этот диван, если вам нужен небольшой, прямой, функциональный диван. Стандартные габариты дивана 2,5 метра. Но если будет необходимость, мы его можем сделать вам по вашим размерам. Одно из преимуществ этого дивана – это ортопедическое основание. То есть, если вы решили спать, то этот диван вам идеально подойдет. В этом диване мы используем независимый пружинный блок. В нашем магазине вы сможете подобрать ткань идеально, чтобы она подходила под ваш интерьер. По цвету также сможете подобрать антивандальную ткань. Диван не только красивый и комфортный, но и функциональный. Одним движением его можно сделать угловым, а вторым движением мы делаем этот диван большим двухспальным местом. Это не весь функционал, в диване также еще есть 2 белевых короба. Если нужен небольшой функциональный диван, вам точно нужно обратиться в Sensei.